инструкция правильная и чай Добрый день. Отлично. Меня зовут Наташа и сегодня я покажу мастер-класс по приготовлению ужина в условиях непревзойденной тяжести. Короче, приступим. Берем лев, лев на травах, другой не друг подходит. Ложим его сюда. Именно вот так. Именно откушаем. Нет, это можно не обязательно. Я же вот этого. вот следующий этап. Девчонка. Самое лучшее с малышом. Малыш, он какой-то маньяк. Задолбал уже. Мы берем вот так. Наливаем не весь хлеб, а то, как видите, вот есть подстилка. Иначе все оно поплывет вниз. Налили на краешек. Поставили сгущенку. Теперь процесс поедания будет происходить. Смачного. Это божественно. Чайком запьем. Специально для запилонов есть зеленый чай чефир. Заливается пять раз, пять раз, в день. Раз в день. Вот. Запиваем, повторяем процедуру пять раз в день по 10 э, подходов. Все.